who is next? Типа, кто следующий, чтобы она так обкатила. Я выскочила, я вышла с этой двери, смотрю, все стоят там, служителя, там все нёрсы и улыбаются. Я говорю, почему вы мне не сказали, что она ненормальный человек? Во-первых, хорошо, что я так легенько отошла, и все, она просто закричала, засмеялась. Такой свист, как будто соловей-разбойник, сказка такая есть, знаете? Да, Вот история русская. такой свист. И я вышла, и говорю, все. По идее, я этому пастырю, Чаплану говорю, тебе нужно идти туда и загонять ее беса. А он улыбается. Испугался. Он заулыбался, и типа, что мы все тут пробуем. А потом мне нёрс одна говорит, Елана, ты еще хорошо отделалась. Я пришла, я ж не знала, мне она как схватила руку вот так вот. Моя рука чуть ли не осталась у нее в руке. Я еле вырвалась. Сила. У этой